саженцы розы миниатюрный Green Diamond используются преимущественно для озеленения небольших участков сада, бордюров, выращивания в вазонах и кашпо. Кустики получаются небольшими, в высоту всего до 30-40 см, а в ширину до 35 см. Побеги прямостоящие, густооблиственные. Листочки глянцевые, темно-зеленые. Цветы появляются в июне. Сначала бутоны зеленовато-белые, но потом постепенно приобретают небольшой кремоватый оттенок. Цветы собираются в соцветия по 8 штук. Наибольший декоративный эффект розы миниатюрные Green Diamond достигают при выращивании в частичной тени. Роза миниатюрная Green Diamond – это кустарники высотой 30-50 см, диаметром 30 см. Цветет растение в месяц июнь-июль-август. Аромат у цветов слабый, окраска цветка розово-зеленый. Размер цветка этого прекрасного растения достигает 4-5 см. Розу миниатюрную Green Diamond создал Мур США. Годом создания растения считается 1975.